عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир рахманир рахим. Хазур говорит, верующий верит в Бога, и ему всегда надо помнить, что Всевышний Аллах сотворил его ради того, о чем изрекается в Священном Коране, и не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне. Также Всевышний Аллах научил человека способу поклонения. То есть он научил его мольбам и тому, какие телодвижения надо совершать в намазе. И эти мольбы и телодвижения присутствуют в намазе поклоняющихся. Делом верующего является помнить о Всевышнем Аллахе. Посредством священного Корана Всевышний Аллах научил нас многим мольбам пророков, которые мы можем использовать в намазе. Также мы можем произносить их стоя, сидя и лежа. Люди часто пишут мне о своих проблемах, и они просят меня вознести за них мольбу и сообщить им о тех мольбах, которые они должны часто повторять. Обычно я пишу людям, чтобы они как можно больше возносили мольбы, находясь в земном поклоне. Однако сегодня я представлю вашему вниманию одну сунну посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это те мольбы, которым научил его Всевышний Аллах. Размышляя над этими мольбами, человек может понять суть единобожия.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, регулярно произносил эти молитвы перед сном. Он также настаивал на том, чтобы и его сподвижники произносили эти мольбы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во многих местах рассказывал об этих мольбах. В этой связи есть одно предание, которое гласит, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перед сном читал аятуль Курси и суры Ихлас, Фалак и Нас. Затем он дул на свои ладони и протирал ими свое тело, и он делал это ежедневно. В эту настоящую эпоху Хазрат обетованный Мессия мир ему также призывал нас поступать согласно этой сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В наше время нам особенно следует обратить внимание на поминание Всевышнего Аллаха и намаз. Поминать Всевышнего Аллаха необходимо не только для себя, но и ради спасения общины от зла завистников. Мы должны делать это, считая это своей обязанностью. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые хадисы, которые раскроют вам достоинство этих молитв. Относительно достоинства аятуль Курси я рассказывал вам в своих предыдущих двух проповедях. Сегодня я расскажу вам о достоинствах трех последних сур. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вновь и вновь наставлял своих сподвижников читать эти суры. В одном из повествований передаются слов Аиши, да будет доволен ей Аллах, что святой пророк, да благословит его Аллах и приветствует, перед тем, как лечь спать, каждую ночь соединял свои ладони, как при произнесении дуа, дул на них и читал перед ними суры Ихлас, Фалак и Ан-Нас. А потом он растирал ладонями все свое тело, насколько это было возможно, начиная с головы и лица, а затем переднюю часть тела, и он делал так 3 раза. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, делал это регулярно. Во время его последней болезни Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, повторяла его действия и растирала своими ладонями его тело. Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: когда он заболел, я читала эти суры и обдувала свои ладони. Когда его болезнь усилилась, я читала эти суры и дула в свои ладони, думая о том, что он обретет благословение благодаря этим сурам. Она думала так по той причине, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, делал это регулярно.
Ей уже было известно о благословенности этих сур. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часто говорил о важности и благословении этих сур. Хазрат Укба бин Амир, да будет доволен им Аллах, повествует. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взяв меня за руку, изрек: «Не желаешь ли ты, чтобы я сообщил тебе о самых лучших сурах Священного Корана, Торы и Евангелия?» Я ответил: «Почему бы нет? Да стану я жертвой ради него». Затем он прочитал мне суры Ихлас, Фалак и Нас. Затем он изрек: «О Укба, никогда не забывай читать эти суры каждую ночь». После этого не было ни одной ночи, в которой бы я не читал эти суры. Его слова «не забывай читать эти суры каждую ночь» говорят о том, что сам он делал это ежедневно и регулярно. Поскольку он сам лучше всех следовал повелениям Всевышнего Аллаха, поэтому он и призывал к этому других людей. В одном из хадисов о важности суры Ихлас сказано следующее. Хазрат Абу Саид Худри, да будет доволен им Аллах, повествует. Я видел, что один человек вновь и вновь читает суру Ихлас. На следующее утро я пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и рассказал ему об этом, будто он жаловался на этого человека. В этой связи посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Клянусь тем, в чьих руках находится моя жизнь, эта сура равна 1/3 части Священного Корана». В другом месте Хазрат Абу Саид Худри, да будет доволен им Аллах, подробно рассказывая об этой суре, сказал: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращаясь к своим сподвижникам, изрек: «Разве вы не можете прочитать за одну ночь 1/3 часть Священного Корана?» Услышав об этом, сподвижники замешкались. Они сказали: «О посланник Аллаха, кто из нас сможет прочитать 1/3 часть Священного Корана за одну ночь?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Аллах Аль-Вахид Ас-Самад», то есть сура Ихлас является 1/3 частью Священного Корана. В Сахих Муслим есть одно повествование о том, что сура Ихлас является 1/3 частью Священного Корана. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Собирайтесь все в мечети, и я прочитаю вам 1/3 часть Священного Корана». Когда все люди собрались в мечети, он вышел из своего дома и прочитал им суру Ихлас. После этого он зашел к себе домой. Кто-то среди нас сказал: «Наверное, он получил откровение и поэтому покинул нас».
Затем он опять вышел из своего дома и изрек: «Я же говорил вам, что прочитаю 1/3 часть Священного Корана». Запомните, сура Ихлас является 1/3 частью Священного Корана. Почему посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал суру Ихлас 1/3 частью Священного Корана? Да потому, что Всевышний Аллах не спаслал Священный Коран для доказательства и установления единобожия. Одним словом, в этой суре ясным образом указывается на единобожие. Размышляя над словами этой суры, человек сможет поступать согласно единобожию. Он станет единобожником, если посчитает эти слова за слова Всевышнего Аллаха и будет стремиться проявить это на практике. В этом случае он обретет возможность поступать согласно учению Священного Корана. Поэтому, если человек читает суру Ихлас, то он должен понимать это не только так, что он прочитал 1/3 часть Священного Корана, а это означает: читайте эту суру и затем поступайте согласно единобожию. В других преданиях говорится о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал некоторые другие аяты 1/4 частью Священного Корана. Если это понимать буквально, то человек сможет прочитать целый Коран, прочитав лишь несколько аятов. Однако этим посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, имел в виду то, что мы станем истинными чтецами Священного Корана только в том случае, если будем поступать согласно единобожию и будем прилагать усилия ради его установления. Учение Священного Корана предназначено ради установления единобожия. И каждый человек должен стремиться к этому, и он также должен молиться за это. Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил одного из своих сподвижников главой войска и отправил его на войну. Этот человек, возглавляя коллективную молитву, в конце каждого чтения Священного Корана читал суру Ихлас. После возвращения сподвижники сообщили об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: спросите его самого, почему он так поступал. Он ответил им: Рахман – это одно из качеств Бога, поэтому я люблю читать эту суру. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: сообщите ему, что Всевышний Аллах тоже любит его. Есть еще один хадис Бухари, который был передан со слов Хазрата Анаса, да будет доволен им Аллах. Один человек из ансаров возглавлял намаз в мечети Куба. Когда он читал суру в намазе, то всегда начинал с чтения «Скажи, Он Аллах единый», а потом читал другую суру и делал так в каждом ракате. Сподвижники решили поговорить с ним об этом. Они сказали: ты начинаешь молитву с этой суры. Ты считаешь, что для тебя недостаточно того, что ты прочтешь еще одну суру? Так тебе следует либо читать ее, либо оставить ее и читать другую суру. В ответ он сказал: я не оставлю этого. Если вы хотите, чтобы я и далее продолжал руководить вами в намазе, то я буду продолжать делать это. Но если вам всем не нравится это, я перестану руководить вами. Сподвижники считали его одним из лучших имамов и не хотели, чтобы кто-то другой руководил ими во время намаза.
Когда к ним пришел пророк, да благословит его Аллах и приветствует, и они рассказали ему об этом, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, спросил: «О такой-то, что тебе мешает исполнить то, что говорят тебе сподвижники, и что заставляет тебя придерживаться этой суры в каждом ракате?» Тот ответил: «Я люблю эту суру». Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Твоя любовь к ней привела тебя в рай». Хазрат Абу Кааб, да будет доволен им Аллах, повествует: когда идолопоклонники спросили у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о дереве семьи Бога, Всевышний Аллах ниспослал суру Ихлас. То есть Аллах неизменный и вечный. Он не родил и не рожден, нет никого равного Ему, всякая вещь, рожденная им, обязательно умрет, и у него обязательно останутся наследники. Однако Всевышний Аллах никогда не умрет, и у него нет никаких наследников. Также нет никого равного Ему. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: люди задают вопросы друг другу, они спрашивают, кто является создателем Бога, если у каждой вещи есть свой создатель. И сейчас задают такие же вопросы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: когда вы увидите таких людей, читайте суру Ихлас. То есть читайте суру Ихлас до конца. Если вы прочитаете эту суру с размышлением, то вам станет ясно, что никто не создал Всевышнего Аллаха, и Он вечный. После этого необходимо просить у него защиту от сатаны, чтобы он не причинил ему вреда. После этого сатана не сможет причинить ему вред. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует: я пришел в мечеть вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он увидел, что один из подвижников читает суру Ихлас. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: он обязательно обретет. Я спросил, что он обретет. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: рай. Хазрат Сухейль бин Саад, да будет доволен им Аллах, повествует: к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел один человек и стал жаловаться ему о своей бедности. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: когда ты входишь в свой дом, всегда говори «Ассаламу алейкум». Даже если дома никого нет, все равно говори «Ассаламу алейкум». И ты обязательно получишь ответ. Кроме этого, читай суру Ихлас. И он стал так поступать. Со временем он стал богатеть, и пользу от него почувствовали даже соседи. В то время как раньше он всегда голодал. Одним словом, Всевышний Аллах много дарует тому, кто учится единобожию и поступает согласно Нему. Тому, кто считает Бога всевластным, Всевышний Аллах дарует оттуда, откуда он даже не предполагал. Хазрат Анас бин Малик, да будет доволен им Аллах, повествует: к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел один человек и сказал, что он любит суру Ихлас. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этой связи изрек: твоя любовь к ней приведет тебя в рай. От Джабира ибн Абдаллаха, да будет доволен им Аллах, сообщается:
что пророк Мухаммад, мир ему и благословение, говорил: если верующий каждый день по 50 раз будет читать суру Аль-Ихлас, то в день воскресения над его могилой раздастся голос свыше: «Встань, о восхваливший Аллаха, и войди в рай». Ибн Дайльми, сын сестры Наджаши, часто служил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: того, кто читает суру Ихлас в намазе и вне намаза, Всевышний Аллах обязательно спасет от огня ада. Одним словом, в этом и заключается важность суры Ихлас. Читая ее ночью, мы должны помнить обо всех качествах Всевышнего Аллаха. То есть то, что Он неизменный, самодостаточный, и что Он никогда не подвергнется смерти. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, рассказывая об этом, изрек: слово «самад» означает то, что все вещи, кроме него, будут уничтожены. То есть все сотворенное уйдет в небытие. Под словом «самад» люди понимают его самодостаточность. Это значит, что он не умрет и нет ничего подобного ему. Он единственный обладает этим качеством и могуществом. У него нет никаких сотоварищей. Каждая частица Вселенной обретает от него жизнь. Он является источником изобилия всех вещей. То есть он дарует всем изобилие и ни от кого не получает его. Он дарует изобилие всем людям. Он не является чьим-либо сыном, он не родил и не рожден. Может ли быть у него отец, если нет подобного ему? Священный Коран вновь и вновь говорит о величии Бога и обращает внимание людей к тому, чтобы они стали любить Его. Он говорит, что Он не умирает, Он не слаб и не бессилен. Хазрат Угба бин Амир, да будет доволен им Аллах, о ниспослании суры Ихлас, Нас и Фалак, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: сегодня ночью мне были ниспосланы такие суры, которые я никогда не видел. То есть это суры Ихлас, Фалак и Нас. Следующий хадис повествует о важности прочтения этих сур. Хазрат Угба бин Амир Джухайни, да будет доволен им Аллах, повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находясь в одном из походов, сидел верхом, а я держал его узды. Он изрек: «О Угба, читай!» Я повернулся к нему с большим вниманием, чтобы услышать, о чем он скажет. Спустя некоторое время он опять изрек: «О Угба, читай!» И так он повторил 2 или 3 раза. После 3-го раза я спросил: «О посланник Аллаха, что мне читать?» И он прочитал суру Ихлас. Он прочитал эту суру до конца. Затем он прочитал суру Фалак, и я повторил это за ним. Затем он прочитал суру Нас, и я вновь повторил ее за ним. Он изрек: под защитой Аллаха обязательно окажется тот, кто прочитал эти суры. То есть тот, кто читает эти суры, находится под защитой Всевышнего Аллаха. Он никогда не погибнет, он будет спасен от всякого вида зла,
Это самый лучший способ просить защиты у Всевышнего Аллаха. В одном из хадисов изрекается, что лучшего способа защиты, чем этот, нет. Относительно суры Фалак и Нас, Хазрат Угба, да будет доволен им Аллах, сказал: в одной из поездок я держал за узды лошадь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И он, обратившись ко мне, изрек: «О Угба, научить ли тебя тем сурам, которые будут очень полезны?» Я сказал: «Почему бы нет?» И он прочитал суры Фалах и Нас. Когда он разбил свой лагерь, он также прочитал эти суры. После намаза, обратившись ко мне, он спросил: «О Угба, чему ты удивляешься? Наверное, ты думал, что это маленькие суры, но они вобрали в себя все». Хазрат Абу Саид Худри, да будет доволен им Аллах, повествует: вначале посланник Аллаха просил у Аллаха убежища от сглаза, от джиннов и людей. Однако после ниспослания двух этих сур он перестал делать это. Он читал только эти суры. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись ко мне, изрек: «Сообщить ли тебе самые лучшие слова для того, чтобы просить убежище у Всевышнего Аллаха?» Я сказал: «Почему бы нет, о посланник Аллаха?» Он сказал: «Это суры Фалак и Нас». Еще один сподвижник, повествуя о важности двух этих сур, сказал: однажды мы находились в поездке вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. У нас почти не было никаких транспортных средств, поэтому люди ехали на лошадях по очереди. Пришла и моя очередь ехать вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он подошел ко мне и, положив свои руки на мои плечи, изрек: «Читай суру Фалак». Я прочитал ее вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он также прочитал суру Нас, и я тоже прочитал ее вместе с ним. Затем он сказал мне: «Читай обе эти суры в намазе». Хазрат Угба бин Амир, да будет доволен им Аллах, повествует: я находился вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. С утренней зарей посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провозгласил азан, затем он провозгласил икамат. После этого он повелел встать мне справа от него. После суры Аль-Фатиха в каждом ракате он прочитал суры Фалак и Нас. После окончания намаза он спросил меня: «Что ты увидел?» Это предание похоже на предыдущее предание. Я сказал: «Да, о посланник Аллаха, я видел». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Читай эти суры, когда ты засыпаешь и просыпаешься». Вот такую важность имеют эти суры. Важность прочтения этих сур в эту эпоху увеличилась еще больше. Эти суры необходимо читать ради того, чтобы уберечь себя от козней сатаны и ради того, чтобы обрести развитие своей духовности. Сегодня активно строятся планы против ислама. Так называемые богословы и мусульманские лидеры создали такую ситуацию, которая ведет к смуте. Мусульманские богословы подстрекают простых людей против Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Они дают возможность сатаническим силам укрепить их возможности. Кроме этого, атеизм тоже достиг своего пика. Разъясняя значение суры Фалак, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Всем, кто противостоит противникам Обетованного Мессии,
необходимо возносить следующую мольбу. Я прошу убежища у владыки рассвета и убежища от зла внутренних и внешних врагов. Слова «я прошу убежища у владыки рассвета» означает духовный рассвет. Он будет проявлен посредством имама Махди. Слова «от зла тьмы», когда она наступает, означает ночь смуты и отрицания Мессии. Под этим имеется в виду противники ислама, которые выдвигают обвинения против учения ислама. Во-вторых, здесь подразумеваются те богословы, которые не хотят оставлять своих ошибок. Они подстрекают людей против обетованного Мессии мир ему. В списке этих людей на первом месте находятся богословы Пакистана. В такой ситуации мусульмане Ахмади должны в еще большей степени поступать согласно этой сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек, в суре Фалак изрекается от зла тьмы, когда она наступает. Слово «гасик» означает «мрак ночи». Слово «вакаб» означает «наступление тьмы». Здесь изрекается о том, чтобы просить убежища от смуты ночи, отрицания обетованного Мессии и Махди мир ему. Очень жаль, что сегодня мусульмане пребывают в таком состоянии, в то время как они были научены мольбе спасения от мрака. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, учил возносить эти мольбы ежедневно. Он учил поступать согласно единобожию и спасать себя от смуты тьмы. Однако мусульмане не обратили на это внимания и погрязли в этой смуте. Поэтому враги ислама получили возможность выдвигать обвинения в адрес ислама. Нынешнее состояние мусульман говорит о том, что они должны внимательно читать эти суры, чтобы спастись от этой тьмы. Далее следуют слова от зла, дующих на узлы, то есть от зла тех людей, которые зарождают ненависть в сердцах других людей самыми изощренными методами. К их числу относятся как мусульмане, так и немусульманские богословы. Немусульманские богословы противостоят исламу по причине того, что они выступают против ислама. Мусульманские богословы противостоят тому, кого ниспослал Всевышний Аллах. Они причислены к тем, о которых изрекается от зла, дующих на узлы. Далее в суре Нас изрекается о его владычестве, его царстве и божественности. После этого Всевышний Аллах учит нас мольбе о его защите от искусителя сатаны. В современном обществе атеизм уже достиг своего пика. Мирская любовь сильно возобладала над людьми. Особенно под это влияние попала молодежь. Одним словом, когда вы читаете эти мольбы, дуйте на свои ладони и очищайте ими своих детей, чтобы уберечь их от всякого зла, чтобы они поняли единобожие и поступали согласно нему. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность понять значение этих сур и поступать согласно его сунне. Пусть будет так, чтобы мы хорошо поняли суть единобожия, чтобы мы склонялись только перед Ним одним и только Его считали источником всех сил, чтобы мы доказали это своими поступками, чтобы мы доказали, что только Он один является источником всех сил и изобилия, чтобы мы склонились не перед людьми, а перед Ним, как источнику всех сил, чтобы мы, уверовав в обетованного Мессию мир ему, обрели тот свет,
который является отражением света посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Молитесь о том, чтобы мы всегда были установлены на исповедании единобожия и никогда не заблудились во тьме. Чтобы мы всегда поддерживали связь с институтом Ахмадийского халифата, являющимся благом Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах защитит нас от всех, кто желает причинить нам вред. Независимо от того, мирское это зло или религиозное. Пусть Всевышний Аллах спасет нас от искусителей в виде джиннов и людей. Пусть Он спасет нас от зла завистников. Пусть будет так, чтобы мы всегда находились под защитой Владыки всех миров. Чтобы мы всегда считали Его лучшим из всех царей, чтобы мы верили в Его совершенное царство и всегда старались прийти под Его защиту, считая Его истинным божеством. Пусть Всевышний Аллах спасет нас от зла завистников. Очищайте свои сердца от всяких внушений. Всегда просите защиты у Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах одарит нас такой возможностью. Пусть мы станем из тех, кто регулярно произносит эти мольбы перед сном, следуя сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пусть Всевышний Аллах одарит нас этой возможностью. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله